Ртуть – очень токсичный химический элемент. El mercurio es un elemento químico muy tóxico. Моим первым парнем был Адриан. Нам было по 13 лет. Семья Адриана была из Аргентины, но родился он в США. Mi primer novio fue Adrián. Teníamos 13 años y la familia de Adrián era de Argentina, pero él había nacido en Estados Unidos. Ртуть – очень токсичный химический элемент. El mercurio es un elemento químico muy tóxico. Josefina всегда знает ответы на все вопросы. Josefina siempre sabe todas las respuestas. Моим первым парнем был Адриан. Нам было по 13 лет. Семья Адриана была из Аргентины, но родился он в США. Mi primer novio fue Adrián. Teníamos 13 años y la familia de Adrián era de Argentina, pero él había nacido en Estados Unidos. Ртуть – очень токсичный химический элемент. El mercurio es un elemento químico muy tóxico. Josefina всегда знает ответы на все вопросы. Josefina siempre sabe todas las respuestas. Она носит очки, розовую рубашку с длинными рукавами, красную юбку и туфли на высоком каблуке. Lleva gafas, una camisa rosada de manga larga, una falda de color tinto y zapatos de tacón alto. Моим первым парнем был Адриан. Нам было по 13 лет. Семья Адриана была из Аргентины, но родился он в США. Mi primer novio fue Adrián. Teníamos 13 años y la familia de Adrián era de Argentina, pero él había nacido en Estados Unidos. Она носит очки, розовую рубашку с длинными рукавами, красную юбку и туфли на высоком каблуке. Lleva gafas, una camisa rosada de manga larga, una falda de color tinto y zapatos de tacón alto. В 2010 году мне было 49 лет, и я хотел принять участие в забеге в горах длиной 80 километров.
En 2010 yo tenía 49 años y quería participar en una carrera de 80 kilómetros en un cerro. Хосефина всегда знает ответы на все вопросы. Josefina siempre sabe todas las respuestas. В 2010 году мне было 49 лет, и я хотел принять участие в забеге в горах длиной 80 километров. En 2010 yo tenía 49 años y quería participar en una carrera de 80 kilómetros en un cerro. В том ресторане еду подают сразу. En aquel restaurante te sirven la comida al instante. Она носит очки, розовую рубашку с длинными рукавами, красную юбку и туфли на высоком каблуке. Lleva gafas, una camisa rosada de manga larga, una falda de color tinto y zapatos de tacón alto. В том ресторане еду подают сразу. En aquel restaurante te sirven la comida al instante. Когда мы читали и пели вместе, это был первый момент настоящей связи между нами. Cuando leímos y cantamos juntas, fue la primera vez que nos conectamos. В 2010 году мне было 49 лет, и я хотел принять участие в забеге в горах длиной 80 километров. En 2010 yo tenía 49 años y quería participar en una carrera de 80 kilómetros en un cerro. Когда мы читали и пели вместе, это был первый момент настоящей связи между нами. Cuando leímos y cantamos juntas, fue la primera vez que nos conectamos. Вчера я провела необыкновенный день, занимаясь серфингом. Ayer yo pasé un día extraordinario haciendo surfing. В том ресторане еду подают сразу.
En aquel restaurante te sirven la comida al instante. Вчера я провела необыкновенный день, занимаясь серфингом. Ayer yo pasé un día extraordinario haciendo surfing. Они также проживают и общаются с фермерами, чтобы понять их потребности. También viven y comparten con los agricultores para entender sus necesidades. Когда мы читали и пели вместе, это был первый момент настоящей связи между нами. Cuando leímos y cantamos juntas, fue la primera vez que nos conectamos. Они также проживают и общаются с фермерами, чтобы понять их потребности. También viven y comparten con los agricultores para entender sus necesidades. У глагола «ассер» есть и другие значения, но эти два самые важные — создавать что-то или выполнять некое действие. El verbo hacer tiene otros significados, pero estos son los dos más importantes: construir algo o realizar una acción. Вчера я провела необыкновенный день, занимаясь серфингом. Ayer yo pasé un día extraordinario haciendo surfing. У глагола «ассер» есть и другие значения, но эти два самые важные — создавать что-то или выполнять некое действие. El verbo hacer tiene otros significados, pero estos son los dos más importantes: construir algo o realizar una acción. А если они не говорят по-испански, им нужно посещать языковые курсы. Y si no hablan español, tienen que tomar clases. Они также проживают и общаются с фермерами, чтобы понять их потребности. También viven y comparten con los agricultores para entender sus necesidades. А если они не говорят по-испански, им нужно посещать языковые курсы. Y si no hablan español, tienen que tomar clases.
Охренеть, какая жара сегодня! Hostia, qué calor hace hoy. У глагола «ассер» есть и другие значения, но эти два самые важные. Создавать что-то или выполнять некое действие. El verbo hacer tiene otros significados, pero estos son los dos más importantes: construir algo o realizar una acción. Охренеть, какая жара сегодня! Hostia, qué calor hace hoy. Вскоре после этого я увидела, как двое товарищей из коммунистической партии погибли, убитые военными. Poco tiempo después, vi a dos compañeros del Partido Comunista morir, asesinados por los militares. А если они не говорят по-испански, им нужно посещать языковые курсы. Y si no hablan español, tienen que tomar clases. Вскоре после этого я увидела, как двое товарищей из коммунистической партии погибли, убитые военными. Poco tiempo después, vi a dos compañeros del Partido Comunista morir, asesinados por los militares. Когда Хуан узнал, что жена ему не верна, он взбесился и начал орать, как сумасшедший. Cuando Juan descubrió que su esposa le era infiel, se alteró y empezó a gritar como loco. Охренеть, какая жара сегодня! Hostia, qué calor hace hoy. Когда Хуан узнал, что жена ему не верна, он взбесился и начал орать, как сумасшедший. Cuando Juan descubrió que su esposa le era infiel, se alteró y empezó a gritar como loco. Я уже провел на базе 16 дней и не знал, сколько еще дней мне предстоит там оставаться. Llevaba 16 días en la base y no sabía cuántos días más me iba a quedar. Вскоре после этого я увидела, как двое товарищей из коммунистической партии погибли, убитые военными.
Poco tiempo después, vi a 2 compañeros del Partido Comunista morir, asesinados por los militares. Я уже провел на базе 16 дней и не знал, сколько еще дней мне предстоит там оставаться. Llevaba 16 días en la base y no sabía cuántos días más me iba a quedar. Кальмар является одним из этих морских беспозвоночных. Calamar es uno de estos invertebrados marinos. Когда Хуан узнал, что жена ему не верна, он взбесился и начал орать, как сумасшедший. Cuando Juan descubrió que su esposa le era infiel, se alteró y empezó a gritar como loco. Кальмар является одним из этих морских беспозвоночных. Calamar es uno de estos invertebrados marinos. Я восхищался своим отцом и думал о сельском хозяйстве как о романтике. Я не представлял, что это может быть так трудно. Yo admiraba a mi padre y pensaba en la agricultura de una forma romántica. No sabía que podía ser tan difícil. Я уже провел на базе 16 дней и не знал, сколько еще дней мне предстоит там оставаться. Llevaba 16 días en la base y no sabía cuántos días más me iba a quedar. Я восхищался своим отцом и думал о сельском хозяйстве как о романтике. Я не представлял, что это может быть так трудно. Yo admiraba a mi padre y pensaba en la agricultura de una forma romántica. No sabía que podía ser tan difícil. Сверху видно город. Его можно увидеть сверху. Desde arriba se ve la ciudad. Uno la puede ver desde arriba. Por debajo no será claro, hombre, pero muy bien. Кальмар является одним из этих морских беспозвоночных. Calamar es uno de estos invertebrados marinos.
Сверху видно город. Его можно увидеть сверху. Desde arriba se ve la ciudad. Uno la puede ver desde arriba. Por abajo no será claro, hombre, pero muy bien. Я поговорила с одной из партизанок, женщиной, которой было 25 лет, как и мне. У нее был идеальный маникюр и очень хороший стиль. Hablé con una guerrillera, una mujer que tenía 25 años, como yo. Tenía una manicura perfecta y muy buen estilo. Я восхищался своим отцом и думал о сельском хозяйстве как о романтике. Я не представлял, что это может быть так трудно. Yo admiraba a mi padre y pensaba en la agricultura de una forma romántica. No sabía que podía ser tan difícil. Я поговорила с одной из партизанок, женщиной, которой было 25 лет, как и мне. У нее был идеальный маникюр и очень хороший стиль. Hablé con una guerrillera, una mujer que tenía 25 años, como yo. Tenía una manicura perfecta y muy buen estilo. Четкий образовательный стиль формирует прочные и здоровые привычки. Un estilo educativo claro va marcando hábitos firmes y saludables. Сверху видно город. Его можно увидеть сверху. Desde arriba se ve la ciudad. Uno la puede ver desde arriba. Por abajo no será claro, hombre, pero muy bien. Четкий образовательный стиль формирует прочные и здоровые привычки. Un estilo educativo claro va marcando hábitos firmes y saludables. Я не хотел этого признавать, но в действительности теперь я был бомжом, как и тысячи людей, которые спят на улицах Буэнос-Айреса. No quería aceptarlo, pero yo ahora era un sin techo, como las miles de personas que duermen en las calles de la ciudad de Buenos Aires. Я поговорила с одной из партизанок, женщиной, которой было 25 лет, как и мне. У нее был идеальный маникюр и очень хороший стиль.
Hablé con una guerrillera, una mujer que tenía 25 años, como yo. Tenía una manicura perfecta y muy buen estilo. Я не хотел этого признавать, но в действительности теперь я был бомжом, как и тысячи людей, которые спят на улицах Буэнос-Айреса. No quería aceptarlo, pero yo ahora era un sin techo, como las miles de personas que duermen en las calles de la ciudad de Buenos Aires. Как я уже сказал, участок был заброшен. У него не было владельца. Como te digo, el solar estaba abandonado. No tenía dueño. Четкий образовательный стиль формирует прочные и здоровые привычки. Un estilo educativo claro va marcando hábitos firmes y saludables. Как я уже сказал, участок был заброшен. У него не было владельца. Como te digo, el solar estaba abandonado. No tenía dueño. История Джона Фаулера и его точка зрения на войну навсегда изменили мое отношение к войне. La historia de John Fowler y su perspectiva sobre la guerra cambiaron mi visión de mi guerra para siempre. Я не хотел этого признавать, но в действительности теперь я был бомжом, как и тысячи людей, которые спят на улицах Буэнос-Айреса. No quería aceptarlo, pero yo ahora era un sin techo, como las miles de personas que duermen en las calles de la ciudad de Buenos Aires. История Джона Фаулера и его точка зрения на войну навсегда изменили мое отношение к войне. La historia de John Fowler y su perspectiva sobre la guerra cambiaron mi visión de mi guerra para siempre. Другие элементы, которые обычно встраиваются в кухонную столешницу, являются кран для воды и посудная мойка. Otros elementos que por lo general están incrustados en la encimera de la cocina son el grifo y el fregadero. Как я уже сказал, участок был заброшен. У него не было владельца.
Como te digo, el solar estaba abandonado, no tenía dueño. Другие элементы, которые обычно встраиваются в кухонную столешницу, являются кран для воды и посудная мойка. Otros elementos que por lo general están incrustados en la encimera de la cocina son el grifo y el fregadero. Жена Джона и двое их маленьких детей тоже были там. La mujer de John y sus 2 hijos pequeños también estaban ahí. История Джона Фаулера и его точка зрения на войну навсегда изменили мое отношение к войне. La historia de John Fowler y su perspectiva sobre la guerra cambiaron mi visión de mi guerra para siempre. Жена Джона и двое их маленьких детей тоже были там. La mujer de John y sus 2 hijos pequeños también estaban ahí. Эти обычаи сильно различаются от страны к стране, но некоторые иностранцы удивляются, что мы ходим по дому в тапочках или шлепанцах. Estas costumbres varían mucho de unos países a otros, pero algunas personas extranjeras se sorprenden de que andemos por casa usando babuchas o chancletas. Другие элементы, которые обычно встраиваются в кухонную столешницу, являются кран для воды и посудная мойка. Otros elementos que por lo general están incrustados en la encimera de la cocina son el grifo y el fregadero. Эти обычаи сильно различаются от страны к стране, но некоторые иностранцы удивляются, что мы ходим по дому в тапочках или шлепанцах. Estas costumbres varían mucho de unos países a otros, pero algunas personas extranjeras se sorprenden de que andemos por casa usando babuchas o chancletas. В течение почти 2 лет мой отец не знал ничего о ферме. Durante casi 2 años, mi padre no conoció la finca. Жена Джона и двое их маленьких детей тоже были там.
La mujer de John y sus 2 hijos pequeños también estaban ahí. В течение почти 2 лет мой отец не знал ничего о ферме. Durante casi 2 años, mi padre no conoció la finca. Эти обычаи сильно различаются от страны к стране, но некоторые иностранцы удивляются, что мы ходим по дому в тапочках или шлепанцах. Estas costumbres varían mucho de unos países a otros, pero algunas personas extranjeras se sorprenden de que andemos por casa usando babuchas o chancletas. В течение почти 2 лет мой отец не знал ничего о ферме. Durante casi 2 años, mi padre no conoció la finca.